Всем привет, ребят! Сейчас буду вас учить, как свистеть руками. Сначала берем 2 ладони, вот так. Одну берем ладонь, делаем вот так вот, складываем, и у вас вот это остается. Мы ее ложим, складываем пальцы поровну, и у вас, как вам это показать, появляется дырочка. Вот, смотрите, дырочка. И вот, смотрите, где у вас палец, вот здесь вот. Вот здесь вот, смотрите, вот здесь вот верхняя губа, вот здесь вот, а вот здесь нижняя. Вот так вот мы. А чтобы звук был намного красивее, делаем так. Очень похоже. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, это был гайд, как свистеть руками. Пока.